Я, шановні телеглядачі, в ефірі телеканалу Місто для вас програма про все. І сьогодні моєю гостею в студії буде людина соціально активна, соціально відповідальна, людина, яка дуже багато робить для того, щоб об'єднати громаду на благо дітей. Засновниця благодійного фонду, любов до дітей, Маргарита Токар. Щаслива бачити вас у нашій студії. Взаимно. Добрый день. Добрый день, телеканал Миста. Добрый день, дорогие друзья. Добрый день, дорогая Полтава. Я сегодня здесь для того, чтобы поделиться нашей идеей, нашей целью и, ну, возможно, донести все наши направления, что мы хотим видеть Завтра, Идея замечательная. Я думаю, что многие уже знакомы с вашим проектом. Это презентовалось в социальных сетях. Вы презентовали, вы уже провели первое большое открытое мероприятие, благотворительный бал, где собирали деньги для открытия и организации реабилитационного центра для деток. Что это за проект? Что это за центр? Где это, что это, для кого это? Да, я с удовольствием поделюсь, расскажу вам. Значит, идея, сам проект, направленный на помощь деткам, пострадавшим после войны в зоне АТО. То есть для детей не только Полтавской области, а для деток со всей Украины. А в рамках этого проекта мы а, искали территорию для строительства реабилитационного центра для детей, то есть такого полноценного, чтобы мы могли собрать этих деток, то есть на а, временное проживание не на 21 день, а сроком, скажем, на месяц, на три месяца, на полгода, да, до года, чтобы полностью восстановить ребенка физическое здоровье, чтобы полностью восстановить а, эмоциональное, чтобы восстановить духовное состояние данных деток. И а, мы нашли прекрасное, потрясающее место. Это Решетиловский район, село Сухорабовка. Есть там а, нефункционирующий детский оздоровительный комплекс «Светанок». Он уже более 80 лет не работает. Так. Но а, когда мы попали туда, а, мы увидели, скажем так, более другие варианты, предложенные для этого проекта. Мы больше не захотели рассматривать, так как там прекрасно красный сосновый лес, да, там прекрасная энергетика, там большая площадь, именно площадь леса, которая где находится данный комплекс. Рядом находится речка, так здания, которые ранее функционировали, такие как столовая, такие как комплекс для проживания детей, такие как оздоровчий комплекс, да? находился там помещение под оздоровительный комплекс. То есть они все действительно добротные, они хорошие. То есть их необходимо, ну, скажем, всего лишь, но не всего лишь, да, потому что реконструировать. даже реконструировать, да, это достаточно большой объем работы и достаточно большое капиталовложение, так. Но мы увидели в этом объекте, что он действительно мы можем из него создать ту идею, тот проект, тот реабилитационный центр для детей, где мы хотим и планируем видеть этих деток. Плюс рядом на территории находится школа. То есть это проект будет по аналогу Артека, да где детки проживают, и они а, тем временем не отрываются от основного процесса обучения, и они продолжают непосредственно ходить в школу. Фактически ну, в 20 наверное, метрах 30 находится школа от этого комплекса. То есть школа действующая, тем самым мы полностью сможем реализовать наш проект э, в жизни. Гарно проект так. очень амбитный. Вы уже просчитывали, но ну, сколько на это нужно финансов? Я так понимаю, что дети будут находиться в этом центре круглогодично. Круглогодично, да, абсолютно круглогодично. Да, а, значит, у нас а, действительно была презентация этого проекта. официальная. А, это было 3 июня на благотворительном балу. Так, то есть, где мы презентовали и мы озвучили предварительные цифры просчета. Да, то есть, на сегодняшний день а, мы еще не оглашаем. Компании, которые нам делали просчет по строительству, просчет по комплектации, просчет по разведению отопления да, и всевозможных коммуникаций, которые на сегодняшний день там отрезаны. Так? И сумма, которая у нас сложилась в единое целое, это 57 миллионов гривен на сегодняшний день. Это то, что требует непосредственно для эти вложения для начала функционирования данного комплекса. Ну, это амбитный проект, очень амбитный проект. Государство, вы планируете как-то, не знаю, Просить у них деньги на а, развитие этого центра? Есть, конечно, есть Или это только благотворительный проект? Ну, я боюсь, что сами мы не потянем, да, к сожалению, одними нашими амбициями, желаниями, да, это все создать. То есть, конечно же, мы просим помощи у государства, мы просим помощи у правительства. Также у нас есть разработана наша стратегическая программа, где мы благотворительный фонд непосредственно, да, для того, чтобы привлечь деньги к этому проекту. То есть мы разработали несколько программ. Это такие, как партнерская программа по аналогу Макдональдса, да, где каждый, скажем так, может не только там миллионеры, депутаты, да, поучаствовать в этом строительстве. Каждый не безразличный может купить сердечко за 5 гривен, и тем самым каждые 5 гривен будут собираться на строительство и реконструкцию этого комплекса. Далее мы, конечно же, сейчас начинаем после официальной презентации, мы начинаем обращаться ко всему миру, с официальными письмами, конвенциям, да, с, с целью донести о масштабах этого проекта, да, о важности этого проекта. И, скажем, с миру по нитке на самом деле кто сколько сможет. и, Естественно, конечно же, мы просим, мы очень надеемся на помощь нашей государственной власти в этом проекте. Вы уже разрабатывали стратегию, как вы будете отбирать этих детей, кто будет распоряжаться ну самим центром на балансе, у кого он будет существовать? Потому что, ну построить это одно, его нужно будет содержать, и это тоже же, огромные да, деньги. Да, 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 конечно же, а, конечно же, естественно, мы а, все это будем передавать на баланс государства, да, то есть частичное содержание государства, но это так, как мы видим, да, то есть на сегодняшний день это возможные варианты а, вообще жизнедеятельности этого комплекса. То есть дай Бог нам его построить, дай Бог нам его сделать, чтобы он уже работал, существовал, да, и это будет совместное финансирование нас как благотворительный фонд. То есть мы его будем курировать не только мы его построили и передали, да, то есть мы его хотим курировать а, все время, да, скажем так, и возглавлять. А почему? Потому что есть определенная программа работы с этими детками. да. Мы сейчас прорабатываем. То есть это не просто будет как таковой пионерский лагерь, оздоровительный комплекс. То есть мы будем деток учить новых новым профессиям, да. То есть мы будем задействовать художников, мы будем задействовать мастеров хедмейда. да. не работы мы ну, планируем то, продавать по всему словами миру. Да. это называется творческая реабилитация. Это конечно. Отлично, да, это тоже очень важно, это да, чтобы действует. ребеночек, конечно, вернулся, где бы он ни находился, или как бы ни сложилась его дальнейшая жизнь, чтобы у него как минимум он уже умел зарабатывать деньги себе на свою содержания и в своей жизни, скажем, так не не пропал, да? Если сейчас да. потребности, если эти программы наработаны, это должна быть и психологическая реабилитация. Конечно. Если да. эти программы, если эти люди, которые готовы включиться в этот проект и заниматься <связано> с этими детьми, это нужны штатные психологи, потому конечно, что. Конечно, обязательно, да. То есть основная основное направление специалистов, конечно же, это большой штат профессиональных психологов. Мы познакомились в рамках этого проекта с прекрасным человеком, профессором Рабин, да, который находится в Канаде, в Израиле. Он готов нам помогать. То есть мы поднимали вопрос о том, что нам необходимы специалисты, которые приедут и а, смогут научить наших психологов, наших докторов работать именно с такими детками, чтобы мы не делали работу над ошибками, учились на наших детей уже пострадавшими да, с определенной психологической травмой, чтобы с нами поделились с данным опытом. Конечно же, то есть это а, планируется команда профессионалов, то есть все будет подбираться на очень высоком уровне, так, то есть начиная от психологов, докторов, а, педагогов, которые будут а, там находиться, вплоть до технического персонала, который будет полностью обслуживать и курировать а, этот комплекс. А, конечно же, мы а, из Полтавской области будем отбирать только лучших специалистов, которых будем переквалифицировать, да, переподготавливать именно, чтобы они были готовы работать с этими детьми. По поводу, вы задали вопрос по поводу того, что как мы отбираем этих деток, на какой основе и так далее. То есть уже не скажу, что с сегодняшнего дня, да, с момента основания данного фонда, все, кто обращаются к нам, мы просим отправлять нам официальные письма, да, то есть с официальными документами данных деток, да, то есть их история. И, конечно же, это будет определенная комиссия, да, где непосредственно абсолютно все на честное слово будет первоочередная помощь, это будет, конечно же, тем детям, которые более уязвимые, более пострадавшие, да, это дети сироты, которые остались в первую очередь, и э, детки, которые пострадали после войны. артек действовал, это были дети просто сами дети. Вы не планируете привлекать родителей, или это будут находиться в этом центре на оздоровлении сами дети? Ну, на сегодняшний день а, мы поставили цель это дети, да, то есть это основная цель, основная а, ниша, которая нуждается в нашей помощи на сегодняшний ну, день. Забрать ребенка вот, вы говорите срок от месяц три года ребенка на полгода из семьи. К сожалению, если бы у нас была возможность, к сожалению, да, ну на сегодняшний день, то есть мы должны хотя бы начать с этого, конечно, можно в дальнейшем строить комплексы и для родителей на этой территории. То есть территория достаточно большая, да, где находится данный комплекс светанок. То есть это все в возможно эти решения этих моментов все в процессе конечно же это было бы прекрасно когда ребенок находится рядом с родителями они вместе отдыхают они вместе оздоравливаются да ну то есть даже государственные программы для участников АТО сейчас больше переквалифицируются перепрограммируются на то чтобы ехали наши бойцы ехали с семьями ну вот опять же да государственные программы но все забыли о детях то есть скажите мне хоть какие-нибудь государственные программы, которые работают с такими детьми. К сожалению, то есть я считаю только что волонтеры. Это тем, да, взрослый человек у него, скажем так, взрослая психика, да, то есть он готов к нашему окружающему взрослому миру, ну как минимум, да, то есть но ну, минимальная ребенок, адаптация есть. Да адаптация есть, но ребенок, когда они в пять лет седые там, то есть это страшно, правда, и от них отвернулась как минимум наша Украина, как минимум наше правительство и а, лично. Но у меня э, болит сердце за таких детей. И лично поэтому, только поэтому я захотела сделать этот проект для того, чтобы э, все отворачиваются, все переключают телевизор, да, когда показывают этих деток, когда показывают эту историю. Но мы подумали, кто, если не мы, кто, если не я, да? Э, в рамках этого проекта я столкнулась совершенно случайно, когда только начинали, это для меня, возможно, был каким-то знаком. Э, я столкнулась с такой прекрасной фразой, что у Бога нет других рук. Да? И мы подумали, что только нашими руками мы можем сделать что-то, поменять мир, показать, да, хотя бы задать и сдвинуть этот мертвый камень с одного места. Я понимаю, что для того чтобы проект ну, вот, свершился, запустился, начал действовать, пройдут годы. Ну как минимум год минимум год. Вы да. планируете какие-то программы вот за этот год? Или вы будете все-таки, ну, чтобы уже работать с этими детками? Может, не такие амбитные программы, когда собирать их ну, в одном центре и в идеальных условиях, которые вы для себя программируете. Это чудесно, это нужно, это важно. Но за этот год вы планируете что-то делать для этих детей уже сейчас? Или все-таки вы концентрируете свои усилия на создание этого центра и пока только так? Я поняла ваш вопрос. Конечно же, концентрируем, да, то есть если мы на сегодняшний день а, начнем заниматься несколькими проектами, да, то есть мы, а, скажем так... Ни один а, не будет полностью реализован. Не будет и не реализован, и это двинутся сроки, да, все-таки, конечно, я скажу откровенно, что мы сконцентрировались, да, но а, уже на сегодняшний день мы помогаем самостоятельными путями, то есть всем а, родителям, которые к нам обращаются с данной проблемой, да, с данными детками, то есть где-то мы помогаем в какие-то кружки, где-то мы помогаем с проживанием, где-то мы помогаем вещами. Да? То есть это такая минимальная та помощь, которую мы можем сделать собственными руками на сегодняшний день. То есть мы не отказываем, конечно же, да? но все наши цели мы действительно силы сконцентрировали на этом проекте, на этом объекте. Да? потому что хочется это сделать быстрее, да, хочется это сделать там не минимум год, а максимум год. Мы себе ставим такие временные рамки, да, что максимум год мы должны это официально открыть, официально презентовать. Вы говорите «мы». Кто мы? Мы, да. Это важно? Я не одна в этой команде. Конечно же, такой большой проект. С момента возникновения этой идеи я понимаю, что я одна не справлюсь. Да? Все-таки я маленькая хрупкая женщина на самом деле, несмотря на все свои амбиции. Есть у меня прекрасные партнеры. Это Олег Слысько, это Юлия Шевченко, это Ольга Романова. То есть это наша команда. Мы являемся полноценными партнерами данного проекта «Любовь к детям», которые мы разделили наши усилия. И, э, Кто за какое направление отвечает? Э, значит, я отвечаю, ну, скажем так, я как куратор этого проекта, да. Э, наверное, идея этого проекта возникла от меня, так и э, далее я уже начала просто думать тех людей. Э, во-первых, в первую очередь это с большими огромными сердцами, у которых есть намного больше ценностей в жизни, чем деньги и мирские блага, да. И я увидела таких людей в своей жизни. Олег Лысько у нас отвечает за политическую власть, да, то есть за юридические моменты данного вопроса. Ольга Романова, она у нас более связь с общественностью, то есть это СМИ, это соцсети. А, так, то есть это, это такой же прекрасный человек. А Юлия Шевченко, она является доктором, она медик, то есть она больше а, курирует вопросы со стороны медицины, со стороны психологии, со стороны а, дальнейшего возможного персонала, который будет непосредственно работать в данном проекте, в данном лагере. Но Но это вы понимаете, что это станет делом вашей жизни? Это что уже это, стало это, делом. Это, это очень долгоиграющий проект. Это на всю сегодняшний жизнь? день, да, Мария, я вам скажу, что на сегодняшний не день это стало, вы знаете, не пугает. Пугает всех, к кому мы это доносим, да, то есть, но а, меня это не пугает. Это действительно стало делом а, моей жизни и. А, более того что я уже вижу будущее этого проекта да то есть я вижу этих счастливых детей я вижу себя там в этом центре в этом лагере вместе с этими детьми я хочу с ними проводить время я не просто хочу собрать людей объединить и э, реализовать этот проект в жизнь я хочу находиться с ними я хочу им рассказывать о жизни я хочу им давать какие-то советы этим деткам я хочу сидеть читать с ними книги поэтому это уже стало моей жизнью основной наверное целью которую э, ранее я когда-то понимала, что я, я чувствовала, да, что буду заниматься благотворительностью. Но я никогда не понимала, в каком формате и в каком объеме. И когда стал вопрос войны, да, я, будучи мамой двоих детей, для меня это стало травмой. Для меня это стало травма, боль за всех детей в Украине, которые ни в чем не виноваты. И... На данном этапе власть поддерживает кто-то из, из нашего, не знаю, город, область. На уровне государства кто-то уже включился в эту работу глобально, ну, хотя бы глобальной поддержки, да, минимально, конечно же, приветствует наш проект, да, восхищаются проектом, минимально есть поддержка помощи, то есть нам помогли найти данный комплекс, да, то есть также я хочу сказать огромное спасибо и слова благодарствия, это управление Решетиловской районной рады, это Роман Николаевич, да, который откликнулся, который увидел будущее в этом проекте, так, то есть и Голова области Беленки Александр Юрьевич, так, то есть он тоже, скажем так, на, на душевном эмоциональном состоянии на сегодняшний день поддерживает. Но, конечно же, все с осторожностью смотрят на этот проект. Есть, конечно же, недоверие к нам, да, потому что мы только начинаем, да, мы только закладываем первые шаги. Но мы готовы показывать результаты. В общем-то, мы работаем на сегодняшний день на результат на балансе сейчас, это ну, земля, центр. Объект, объект. Да, он сейчас находится на балансе Решетиловской районной рады Ну, Дай бог, дай бог мне. Мне хочется верить, что все получится. Спасибо. У вас Мария. столько света, оптимизма и веры в то, что вы делаете, в то, что вы несете. Мне хотелось бы, чтобы этот огонь вы донесли до миллионов сердец. Спасибо, чтобы Мария. люди вас поддержали. Спасибо, Мария. Я очень хочу, что чтобы нас услышали, да, чтобы нам поверили, чтобы а, отпала доля сомнения, потому что а, мы не хотим зарабатывать на этом проекте, мы не видим абсолютно никакой Я не вижу здесь мы заработка, я правда... не вижу здесь бизнес-составляющей. У нас есть у каждого с, у, из моих партнеров есть а, дело, которое приносит деньги, есть а, дело, которое приносит прибыль, в том числе и я. Да, то есть мы видим этот проект, как действительно мы открываем свои сердца, и мы призываем каждого поделиться хотя бы кусочком своего сердца. И тогда у нас все получится. Проект глобальный, но для того, чтобы он реализовался, для того, чтобы он свершился, нам нужны ваши сердца, нам нужны и каждого человека, который сможет откликнуться, который сможет поделиться. Даже огромная вера и сила молитвы творят чудеса. Я думаю, что идеальным решением, идеальным, вот, то, что мне видится в будущем, тот маленький ребенок, которого вы сегодня возьмете за руку, через много лет приведет к вам своего сына или дочку. Спасибо Большое. Счастливого ребенка, который родится. Я думаю, ради этого стоит жить, ради этого стоит творить, вкладывать всю свою энергию, потому что это будущее. Да? Жить в прекрасном светлом будущем, в прекрасной стране, в прекрасном государстве можно, если каждый из нас откликнется, каждый из нас повернется лицом к, к своей стране, к своему городу, полюбит свой город, полюбит своих людей, полюбит своих детей и сможет открыть свое сердце только мы в состоянии что-либо поменять, да, не осуждать правительство, не осуждать а, политиков, не осуждать людей, которые нам, нас окружают определенный какой-то негатив. То есть нужно начать с себя, наверное, каждому из нас. Вы уже это делаете. Спасибо Дева, вам. Спасибо вам, Мария, да, за то, что пригласили. Эм, хочется, правда, донести, хочется, чтобы нас услышали. Все получится. Шановні телеглядачі, сподіваємося, що ця інформація, ця ідея буде вами підтримана. І зустрінемося з вами за тиждень на телеканалі Місто програм про все! До нової зустрічі!